Моя укладка занимает всего 15 минут и держится весь день. Сохраняй туториал, чтобы не потерять. Сначала я наношу термозащиту и создаю объем при помощи брашинга. Затем я разделяю волосы на несколько секций, и тут начинается настоящая магия. Меняю насадку с брашингом на насадку 40 мм и приступаю к накрутке. Не берите слишком большие пряди, тогда нагрев будет распределяться равномерно и локон не распадется. Для большего объема я кручу волосы вот таким способом и обязательно закрепляю их холодным режимом. В конце даю локонам остыть и наношу текстурайзер. Вот такой результат у меня получился. Скриньте артикул, чтобы не потерять.